Всем привет! Это канал о вязании крючком и меня зовут Василя. В этом мастер-классе мы свяжем вот такой вот чудесный коврик. Он очень мягкий, такой прям нежный и необычный. Вязать его легко, точнее мы его даже не вяжем, а продеваем петельки через отверстие в резиновом коврике. Это отличный вариант для тех, кто никогда не вязал. Сразу скажу про уход. Стирать в стиральной машине при 30-40 градусах от 700-800 оборотов. С ковриком ничего не будет, петли не вылезут, это точно. И с резиновым ковриком тоже ничего не будет. При надлежащем уходе коврик вам прослужит многие годы. После стирки коврик необходимо положить на ровную поверхность и дать высохнуть. Коврик у меня размером 65 см на 92 см. На данный коврик ушло 7 мотков Alize Puffy Fine. Далее я подробно расскажу про пряжу. И резиновый коврик у меня был чуть длиннее. Я провязала 7 мотков, и вот у меня остаток, я его просто отрезала. Итак, приступим к вязанию. Всем приятного просмотра. Итак, для вязания нам понадобится вот такой вот коврик для ванны. Вот с такими дырочками он идет. Я покупала уже готовый, 65 на 120 сантиметров. Я брала такой коврик в фикс прайсе. Также они продаются метражом и бывают разной ширины. Пряжу я использовала Alize Puffy Fine, именно Fine, так как есть просто Alize Puffy. У нее там петельки больше и метраж 9 метров. Здесь метраж идет 14,5 метров. И петельки здесь небольшие, аккуратные. Коврик будет смотреться красивее и не будет сильно торчащих петель. Также есть Alize Puffy Fine Ombre Batik. Здесь петельки точно такие же, небольшие, как и здесь. Только моток идет метражом как 5 мотков, вот таких вот обычных мотков. Здесь их 5. И идет плавный переход цветов. Я просто данный моток разделила на 3 цвета. Вы можете просто взять Alize Puffy Fine разных цветов. Получается, на данный коврик нам необходимо будет 7 мотков пряжи. И также для вязания нам еще понадобится крючок номер 3. Далее мы берем маркер либо ручку и на коврике проводим рисунок. Допустим, у нас вот здесь вот будет находиться один цвет. Далее с этой стороны. Затем вот здесь вот посередине. И прорисовываем так далее. Сразу я полностью не прорисовываю. Провяжу вот эти части и далее можно уже проводить следующие линии. Теперь, как мы провязываем? Мы вводим крючок в отверстие и вытягиваем петельку. Вытягивать мы будем петли и двигаться вот таким образом снизу вверх будем идти. Вот до полосы, докуда мы отметили. И затем переходим, пропускаем одно отверстие, переходим на следующий ряд и сверху вниз будем опускаться. Почему именно так? Вот здесь вот, если вязать вдоль вот этих вот отверстий, здесь у нас коврик вот таким образом сгибается. И поэтому, когда провяжете, он будет вот такой вот рыхлый, не плотный. Если провязывать вот таким образом между полосами, то у нас коврик будет хорошо держать форму. Сейчас мы провяжем, и вы все сами увидите. Итак, с краю мы отступаем одно отверстие, вводим во второе и вытягиваем петлю. Далее поднимаемся вверх, вытягиваем следующую. Далее снова следующую. И вот так вот двигаемся вверх, вытягиваем петельки.
Вот, провязали. Далее переходим на следующий ряд. Здесь мы одну петельку пропускаем. Получается, вот этот ряд мы не провязываем. Всегда будем пропускать и вязать через одну петлю. Вот здесь вот пропустили. В следующую вставляем крючок и вытягиваем петли. И теперь мы двигаемся уже сверху вниз. Вот здесь у нас идет ряд, который мы пропустили. И далее точно так же. Здесь мы пропускаем вот этот ряд. Следующую вводим крючок. И также провязываем вверх. Вот таким образом довязываем здесь до маркера. Снова пропустили ряд. И вот таким образом двигаемся по своему рисунку. Когда вы будете провязывать дальше, петельки будут ложиться плотнее, и вот этих вот полос видать не будет. И с этой стороны у нас вот идут петельки, они как бы держат вот эти вот полосы, и коврик уже так сильно сгибаться не будет. Вот я провязала с одной стороны и со второй стороны. А здесь в серединке я буду вязать уже другим цветом. Вот в конце как провязали, здесь вот данную петельку обрезаем. Режем пополам и кончик прячем. Вот здесь вот между петлями продеваем кончики. И здесь точно так же кончики все прячем. С этой стороны мы начинаем также провязывать. Вот так вот провязываем сверху вниз. Вот здесь вот у нас идет уже вот переход, допустим. Мы вот здесь вот провязали. Здесь следующий ряд вяжем и опускаемся вниз. Вот здесь у нас переходы вниз, вниз и так далее провязываем. Вот я довязала коврик. Вот так он выглядит с обратной стороны. Надеюсь, у вас все получилось. Жду вас в комментариях. Не забудьте подписаться на мой канал и вяжите вместе со мной. Встретимся в следующем мастер-классе.